Слава Украине, привет всем от Полонского. Наша любимая рубрика «Потери российско-фашистских войск в Украине». Сразу же скажу, что подтвердилось то, о чем я вчера говорил в Бавовне. Не один самолет, два самолета таки, да, шлепнули. И это вообще супер результат. Ну, вдумайтесь, сравните стоимость, при всем уважении, надводного дрона Магура и стоимость самолета. Причем выглядит таким образом, что, возможно, даже один катер шлепнул два самолета. Это тогда вообще. Ну, каждый из Су-30, а там два Су-30 насадили, ну, где-то по 50 лимонов долларов. Каждый. Ну, стоимость катера без экипажа, ну может, 500 000. Представьте себе. И парочка старых американских ракет АМ-9 на борту. Кстати, рашисты говорили, что это были советские ракеты Р-73. Но вот сейчас идет разговор о том, что все-таки, по всей видимости, были американские АМ-9. Ну, не суть. И то не очень новая ракета, и то не очень новая ракета. Главный результат. Результат такой, что два российских истребителя мордой в лайно. Давайте сейчас пробежимся по потерям, еще поплотнее на этом остановимся. Значит так, за вчерашний день было у Кондропуплина отправлено курсом русского военного корабля 1340 вооруженных путинских федерастов. Видите, потери растут, то есть Путин в отчаянии пытается слать своих холопов в атаку, но они там все и остаются в этой самой атаке. Всего 956 810, скажу, это наша оценка, оценка Украины, оценка же английской разведки порядка 1 миллиона. Ну, то есть он практически ничем не отличается от того, что говорят наши, поэтому вот где-то так Путин довоевался. Тут интересно в связи с этим, я увидел очень интересное высказывание одного парня, чеченца, в ТикТоке, наверное, я не знаю, его даже вывесил у нас на телеграм-канале. Он сильно счастлив из-за того, что Путин утилизирует русских на войне, что он массово их уничтожает, и что теперь чеченцы, дагестанцы, казахи, азербайджанцы, узбеки, таджики и так далее смогут заменить их на России, и это будет совершенно другая уже Россия, это будет мусульманская Россия. Видимо, в этом план Путина и состоит, то есть он утилизирует так называемых русских, вот, а вместо них вот, наводняет страну новыми жителями, видимо, более подходящими Путину по своему, не знаю, по каким-то понятным только Путину критериям, да. Вот. Значит, за вчерашний день туда же было утилизировано 11 танков. Это нормально так, за один день 11 танков, круто. Всего 10 758 и 24 бронемашины. Видите, урожайный день. Да, всего 22 403. То есть вот мы видим, что рашисты в своих бесплодных атаках там под Покровском, под Торецком гасят свою армию, аж мама не горю. И 52 пушки и миномета, тут даже ствольная артиллерия, бутиль сырье. Все, 27 327. Также интересный момент, одна единица РСЗО, ракетных систем залпового огня, только вот не знаю какая, друзья мои. 1376 всего. И одно средство ПВО. Вот это великолепно, ребята. Мы выбиваем эти ПВО. Просто аж гай шумит. Всего 1155 выбито. Смотрите, сейчас очень интересный момент наступает. Они перетягивают свое ПВО, они же боятся за парад, за свой вот этот вот недоделочный победобесие, вот это шизоидное. И они боятся за этот парад, что ему по башке прилетит, там же будет пуйло стоять, по всей видимости, а может двойник пуйла будет стоять, кто его знает. Но позорища же не оберешься, да, от этого всего, если вдруг все пойдет не так. И они все ПВО поперебрасывали сейчас со всех практически направлений на Москву. Очень интересно, очень интересно. Я бы сказал, что можно провести очень интересные освобождение территории от российско-фашистских вооруженных сил, но где-то на других направлениях, кто его знает. Ну, как-то так, да. Не будем больше об этом ничего говорить. Итак, два самолета за вчерашний день прибили. Засада была выполнена великолепным образом. Ходит туды-сюды, как говорится, этот дрон морской. Рашисты выпускают на него самолет стоимостью 50 миллионов долларов с двумя членами экипажа. А это только, как говорится, этот дрон только этого и ждет. Потому что он приспособлен сбивать самолеты. Только лусь, один брык в воду. Вот, как оказалось, там не лусь был, а лусь-лусь. И два брык-брык.
два брыкнули в воду. Да, это просто, ребята, красота. Это просто праздник какой-то. 372 самолета, 2 вчера и 335 вертолетов. Старые цифры. Вот так вот. Вот так вот куется победа над рашизмом. 163 беспилотника было сбито за прошедшие сутки. Вы прекрасно видели, вот, например, в Киеве, в Харькове, в Харьковской области, опять-таки, прилеты были. По гражданским. По гражданским лупят собаки. В Херсоне по гражданским лупят. За Запорожье просто молчу. Одесса. Да перечислить невозможно. В Черкасах вчера прилетело. Куда? Правильно, по гражданским. Вот в этом весь звериный оскал рашизма. Вы понимаете? Да, в то время как наши утилизируют там войска российские, они у нас лупят по гражданским. На что надежда? Надежда, конечно, на то, что люди, знаете, восстанут, скажут, все, мы больше не хотим, мирись с Путиным любой ценой и так далее. Этого ничего нет. Вот, люди уже перестали воспринимать хоть каким-то образом вот эти вот путинские налеты. Но в больной голове Путина вот эти вот комбинации продолжают иметь место. Именно поэтому вот сегодня по Киеву, там, по Дримтауну прилетело. Это вообще торговый центр. Дримтаун, а рядом там на Оболоне жилой массив, 9-этажки, 12-этажки, там нет никогда в жизни не было никаких военных объектов. Но путинские шакалы именно туда прислали свой этот шахед. Да, 129 единиц автотехники, ну, тут уже даже и говорить не буду, все как всегда. Они на автотехнике ходят в атаку, но в последний бой, как говорится, он у них трудный самый, когда шиза особенно в башку дает, и давно не видел мамы или еще что-то там такое. Да, всего 47 141 штука. Таким образом, друзья мои, путинская армия в очередной раз села в лужу, как говорится, с размаха, конкретно погасив свои истребители. Вот. Так что так держать. Давайте доведем путинскую армию до той ситуации, чтобы они на ишаках ездили. Кстати, насчет ишаков, там посмотрите, внизу в описании к данному ролику будет очень прикольно. Там будет, значит, рэп на основе одной ишачной силы. Такое возможно только на России.